Здравствуйте, дорогие друзья! Я рада вас приветствовать на моем канале. Сегодня в данном видео я делаю вот такой летний клубничный, очень легкий на вкус торт с очень сбалансированным вкусом, я бы сказала. Здесь я буду делать две прослойки различные. Торт большой, 30 сантиметров в диаметре, очень легкий на вкус и без желатина будем его готовить. Бисквит к данному торту я готовила в предыдущем видео. Ссылку я на этот бисквит, на то видео подробное, я оставлю вам, конечно же, в описании к данному видео. Вот такой пышный он получается, 7 сантиметров в высоту. И чем хорош этот бисквит? Бисквит на молоке, он со вкусом классического еще бисквита получается, но в то же время он очень быстрый в работе. Итак, приготовим сейчас клубничную прослойку. Здесь 650 грамм клубничного пюре, 50 мл свежевыжатого лимонного сока. Пюре у меня из свежей клубники, вы можете также брать и замороженную клубнику. И лимонный сок добавляем всегда в клубничное пюре, чтобы раскрыть вкус ягоды. И вкус будет более такой определенной клубники, потому что клубника бывает очень даже безвкусная. Отправляем на плиту, доводим до кипения. Здесь 150 грамм сахара, 50 грамм кукурузного крахмала. Все перемешиваем до однородности. И добавляем сейчас туда еще 100 миллилитров холодной воды. Все это также перемешиваем до однородности, чтобы не было комочков. И идем сейчас на плиту уваривать всю эту смесь. Смесь на плите должна у нас уже к этому времени закипеть. Итак, пошли вот здесь первые пузыри. Можем уже вливать туда крахмальную смесь тонкой струйкой в центр ковшика, кастрюли. Здесь помешиваем постоянно и вливаем всю крахмальную смесь. Доводим сейчас все это до кипения в кастрюле с толстым дном на умеренном огне при непрерывном помешивании. Когда пойдут вот такие первые пузыри, провариваем еще примерно минуту и снимаем с огня. Смесь готова. Переливаем сейчас в ту емкость, где она у нас будет остывать, до комнатной температуры. Не надо очень холодной ее делать, то есть не нужно остужать до ледяного состояния, потому что все равно с помощью бортиков таких будем собирать тортик, и она у нас застынет непосредственно уже в холодном креме. И убираем сейчас остывать. Здесь у меня полкило 500 грамм свежей клубники, я ее нарежу сейчас кубиками, буду использовать в начинке. 550 миллилитров очень холодных сливок, не менее 30% жирности. 24 грамма ванильного сахара, 150 грамм сахарной пудры. Также я туда отправляю 500 грамм очень холодного сыра маскарпоне. И отправляю туда 300 грамм творожно-сливочного сыра. И все это сейчас будем взбивать до однородности, до устойчивых пиков. Вот такая масса у меня в итоге получается. Крем очень вкусный на вкус получается и очень сбалансированный. Я перекладываю его в 2 кондитерских мешка сейчас, этот крем. И это мне позволит равномерно распределить количество крема по коржам. А остаток крема я перемешиваю с клубникой, которую я нарезала кубиками. Клубнику, конечно, нужно брать более такую твердую, потому что, чтобы она у нас не раскисала уже в торте. Остыло пюре уже до комнатной температуры, вот эта клубничная смесь. Сейчас она очень хорошо у нас застынет уже в холодных кремах. Когда торт будет отстаиваться в холодильнике, я его буду убирать на 8 часов перед нарезанием. И тем самым прослойка будет идеально нарезаться. В 2 мешка кондитерских я ее разложила и начинаю сборку торта. Нижний корж я пропитала просто холодной кипяченой водой и наношу такой совсем небольшой слой крема, чтобы последующие прослойки на нем просто держались. Делаю вот таких вот 4 круга.
И заполняю расстояние между этими кругами клубничным соусом, кремом. Подравниваем бортики сразу и видите, обратите внимание, что собирается он в принципе и без даже кондитерского кольца. Всю прослойку с клубникой я выкладываю на средний корж. Разравниваю. Крем стабильный, поэтому никуда он не плывет. Еще раз повторяю, клубнику старайтесь выбирать, чтобы она не была у вас такой переспевшей. То есть она должна быть стабильной, эта клубника. Выкладываю следующий корж. Также я его сейчас пропитываю просто холодной кипяченой водой, без сахара, без сиропа, иначе уже торт просто будет очень приторным. Здесь сахара очень даже достаточно. Наносим также слой крема маленький. Обязательно это нужно сделать, иначе у вас просто не будут держаться последующие прослойки. Сделали бортики. Торт очень сочный, очень вкусный. Надставляем, если где-то вот такие вот бордюры у нас отсутствуют. И смотрите, опять же, я собираю без кондитерского кольца. То есть, если у вас нет даже кондитерского кольца, можно собрать такой торт. Тот корж, который у нас был дном при выпекании, используем его верхним в данном тортике, как и обычно мы стараемся всегда делать. Сейчас ставлю его в ацетатную пленку, этот тортик, в кондитерское кольцо, и убираю его в холодильник на где-то примерно час, чтобы он просто стабилизировался. Сейчас остатком крема я уже выравниваю верх торта. Здесь хочу вам померить линейкой, то есть 12 сантиметров в высоту у меня торт. 29 сантиметров в диаметре, он без украшения. Сейчас, когда будем украшать кремом, будет 30 сантиметров в диаметре. И торт, конечно же, очень большой, примерно на 40 порций такой торт рассчитан, то есть он огромный и более 6 килограмм весом. Итак, приготовим крем для украшения. Здесь 250 миллилитров холодных сливок, 2 пакетика ванильного сахара, 150 грамм сахарной пудры. Берем много здесь сахарной пудры, для того, чтобы крем был гладким. Добавляем туда 250 грамм сыра маскарпоне и 300 грамм творожно-сливочного сыра. Крем будет очень красивым, гладким, и он очень хорошо подходит для выравнивания таких, ну, можно сказать, таких домашних тортиков уже очень хорошего качества. То есть это не для транспортировки дальней, но в холодное время можно и транспортировать. Крем получился очень глянцевым. Я достала торт из холодильника. Я снимаю с него пленку и кремом я начинаю выравнивать. Отсаживаю такие столбики. Там, где у меня будут вот такие пустоты, я еще надставляю кремом. И также выравниваю верх торта. И оставляю 1/3 примерно крема, чтобы отсадить сверху розеточки из него. Выравниваю. Сейчас делаю вот такие деления порционные, чтобы мне уже расположить мои розеточки сверху. Можно этого не делать. Можно делать, как вам понравится уже. И из насадки кондитерской 1М я отсаживаю вот такие вот украшения. Как сделать глазурь блестящую на эти ягоды, я показывала в предыдущем видео. Ссылку я вам оставлю, конечно же, в описании к данному видео. Выливаю глазурь здесь. Меня многие спрашивали в комментариях, как горячая глазурь не разжижает крем. Глазурь с крахмалом, она его не разжижает. Этот крем, и крем стабильный и очень холодный. Посыпала слегка здесь кокосовой стружкой бока. Кокосовая стружка всегда очень хорошо сочетается во вкусе именно с клубникой.
Убирала я торт на 8 часов в холодильник. Вот в таком виде он у меня простоял. То есть он очень стабильный, он даже никуда не растекается. Прекрасно нарезается. Ягоды также блестят спустя 8 часов в холодильнике. И вот такой у него интересный разрез получается. То есть внутри у нас кубиком ягоды. Это именно для вкусовых ощущений, потому что очень часто кому-то хочется именно раскусить живую, так сказать, ягоду в торте. И также вот эта очень сочная клубничная прослойка прекрасно его дополняет. Торт очень сочный и вкусный. И я надеюсь, что видео было полезным и познавательным. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Я всем желаю больших успехов и до встречи в новых видео.